внимание тоже очень дело в том что у нас <плодисмент> <Алексей> Смирнов, <«Понтакт -провод> <плодисмент> по правой дорожке лебеди пондрей время прохождения дистанции в этом сезоне у них очень близко и разрыв там буквально э, мини пол, мини пол секунды и поэтому конечно от этого заезда обратите внимание на то, что в ну, э, соответственно одна позиция права на ошибку нет так как тактико-технические характеристики в том плане, что время прохождения дистанции не хочет близки соответственно я чувствую сейчас на серьезном нерве. Ай Леша, да? Ай, маньяк. да маньяк. Медленно, что Honda целизали с нервов. Ну вот у нас. Какая-то классическая интрига в этих двух классах. Я имею в виду, Это, модов, наверное, Астричей, дым от покрышек его ускорил. Дело в том, что получается так, что в другом классе а, финальный заезд борьбы за первое второе место а, выходят вообще претенденты на победу во всем трехэтапном первенстве. Таким образом, интрига продолжается до самого конца. То есть там мы, вот здесь мы увидим э, очную битву между Марком и перерывом, а в предыдущем заезде, соответственно, в предыдущем классе в Moto Street соответственно, Honda 3 против PMM 3. Это будет заезд.